Всем привет! С вами Никит ТТА. Сегодня мы будем делать камин. Для этого вам нужен, давайте, например, возьмем какой-нибудь камушек. Вот. Берем камень. Давайте вот двойной, например, сделаем. Это, я вам скажу, это очень легко строить. Потом вот так. Так. Зажигалка. Раздатчик. Потом берем камень Нижнего мира. Например, вот, давайте, вот вам проведу, чтобы вам было видно. Раз, два, три, четыре, 5, 6, 7, 8. Вот давайте вот так вот. Еще дальше. Вот смотрите. Вот. Только он маленько там не тухнет. Почему он мне не тухнет? Вот. Почему ты не тухнешь? Так. Делать. Да. Смотрите. Греем зад. Греем зад. Всем до новых встреч. С вами был Никит ТТА. И, кстати, еще напишите в комментариях, что мне построить еще в Майнкрафте. Уиху. Назад. Назад. Пам-пам.